Мой белый ветер, я твой темный демон, смутивший твой безоблачный полет, влюбившийся без памяти, без меры, впервые чувствуя, действительно, мое, поверив без условий в невозможное, навстречу свету протянул крыло из мрака. Впервые я, за ребра промороженный, сказал: прости, оттаял и заплакал. Так оживают, несмотря на все углы, на каменные иглы и броню. Так постепенно затихает рык от откровения ответного. Люблю.